Готов? Телеканал Discovery. Скажите, как вас зовут? Мурат. Зовут Мурат. Вы из каких краев? Что? Из какого города? Анталия. Мурат, скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, что сейчас вот эти несколько дней происходит на территории отеля? Э, один year можно работать в отеле. Зачем столько русских приехали вот сразу единовременно сюда? Для чего? Не знаю. Один year поехали в отеле. Что вы сказали сейчас? Чуть-чуть понимаю по-русски. Nормально. А Туркиш? Да. Ben Türkçeyi 900 konuşuyorum. Çok iyi. Evet. И тогда на турецком прочтите 4 строчки о любви. Стихи, поэзия. Скипайся. Не понимаю. Спасибо. Пожалуйста.